В конце февраля обучающие семинары в рамках проекта партии ⁇ Единая Россия ⁇⁇ Управдом ⁇ прошли для специалистов из местных отделений партии, которые в своих территориях консультируют жителей по вопросам ЖКХ. Для того, чтобы жители научились более грамотно управлять многоквартирным домом, обучающие семинары включают в себя весь спектр необходимых знаний, касающихся вопросов ЖКХ. В течение пяти лет мы проводим уже партийный проект ⁇ Единая Россия ⁇⁇ Управдом ⁇ для нас очень важен, и мы все прекрасно понимаем, что те проблемы, которые существуют и в Российской Федерации, в частности, в Челябинской области, это большинство проблем, конечно, жилищно-коммунального хозяйства. Подведя итоги пяти лет реализации партийного проекта «Упордом», хочу сказать, что порядка 30 тысяч слушателей были на наших семинарах, получили необходимые теоретические и практические знания, люди узнали все основные законы, которые существуют в этой отрасли, все изменения, которые были внесены в течение пяти лет. Мы рассказываем о тех изменениях, которые проходят в отрасли ЖКХ. Это, конечно, и процесс лицензирования управляющих компаний. Это сегодня у нас и создание фонда капитальных ремонтов. Я считаю, что проект очень нужен в целом всей Российской Федерации и, в частности, нашей Челябинской области. Наш партийный проект «Управдом» позволит все отрасли жилищно-коммунального хозяйства Челябинской области развиваться динамично. В течение двух дней в Челябинском региональном исполкоме партии «Единая Россия» Проводились обучающие семинары для специалистов из муниципалитетов Челябинской области. Участники семинара отмечают, что все полученные знания пригодятся им в дальнейшей деятельности. Я лично для себя практически знания получил в плане методологии по продолжению работы по реализации проекта Управдом. Это не первая встреча, которую я посещаю, и считаю, что развитие данного проекта ну, будет положительно сказываться на качестве предоставления коммунальных услуг, которые в настоящее время все чаще вызывают нарекания у населения. Планируется, чтобы такие встречи проводились у нас где-то раз в квартал. То есть мы будем определять, наверное, какие-то четкие темы, и мы будем более подробно обсуждать те или иные вопросы.